Конъюнктивит бывает вирусный, бактериальный и аллергический. В чем же различие? Бактериальный конъюнктивит, при нем выделения более липкие, желто-зеленые могут быть. И он лечится местно антибактериальными препаратами. При вирусном конъюнктивите у вас будет очень выражено покраснение глаз и также могут быть выделения. Он не лечится ничем. Вирусный конъюнктивит, как правило, проходит сам. И аллергический конъюнктивит, он возникает на фоне аллергии и лечится местно противоаллергическими каплями. А чтобы узнать, какой диагноз у вас, обратитесь к врачу.